Всем привет, с вами Артем и самый страшный канал, и сегодня у нас обзор на фильм «Стук в хижине». Перед тем как начну, как всегда попрошу вас подписаться на канал, поставить этому видео лайк и написать комментарий. Не забывайте и о сайте «Самый страшный канал», группе ВКонтакте, телеграм-канале и канале на Яндекс.Дзен. Всем приятного просмотра. Счастливая пара с 7-летней дочерью отдыхает в лесном коттедже у озера. Внезапно у них на пороге возникает 4 незнакомца, вооруженных диковинными орудиями, и ставят отдыхающим ультиматум. Либо те выбирают и убивают кого-то из собственной семьи, либо наступает апокалипсис, и остальное человечество погибает в адских муках. Довольно странный новый фильм от Найта Шьямалана, но на самом деле довольно интересный. Вообще фильм получился прям очень в стиле Шьямалана. Его интересно смотреть, он увлекает, тут отличные актеры, например, Дэйв Батиста и Руперт Гринт. Не сказал бы, что фильм ужастик, скорее триллер, однако жутких моментов здесь хватает, и они, конечно, никак не связаны ни со скримерами, ни с атмосферой. Тут скорее кое-что более масштабное, мысли об окончании мира, о конце света. Кому такая тема нравится, думаю, фильм зайдет. Фильм снят по книге «Хижина у конца света» Пола Тремблей. Так что сам материал, конечно, хороший, это чувствуется. Однако некоторые моменты не совсем понятны. Прежде всего, мотив всего злодеяния, которое надо совершить. Вернее, мотив Бога, получается. В общем, как-то это слишком расплывчато получилось. Возможно, в книге все это более понятно. Ничего не могу сказать, не читал. Гейская тема, конечно, уже откровенно бесит. Ее пихают уже абсолютно во все. Достало уже, честное слово. В фильме, конечно, это все обыгрывается неплохо, да и таких уж страстных моментов, как, например, в сериале «Одни из нас», тут нет. И на том спасибо. Конечно, без косяков и ляпов не обошлось. Мне, например, очень запомнился момент, когда на людей наступают огромные волны, и чувак как бы это снимает на камеру. И до этого девушка-ведущая новостей говорит: «Мы получили кадры от очевидцев». Однако через секунду волны добираются до очевидца с камерой, и он тонет. Серьезно? Ну, допустим, он вел стрим, и все это было в прямом эфире от него. Почему он не бросился бежать, а до конца снимал волны? Прям герой-журналист. Короче, какой-то нелогичный момент получился, глупый. В техническом плане тут все хорошо. Даже спецэффекты весьма неплохие, хотя чувствуется, что у фильма не особо большой бюджет. Фильм по факту камерный и происходит в одной хижине. Иногда показывают флешбеки главных героев. Операторская работа очень хорошая, за визуал отвечал Джарин Блашке, номинант на Оскар за фильм «Маяк». В общем, что я хочу сказать. Фильм получился довольно неплохой. Мы с вами прекрасно знаем, что Шьямалан может снять как полный шлак, «Повелитель стихий» после нашей эры, так и шедевры «Знаки», «Шестое чувство», «Таинственный лес». «Стук в хижине» где-то посередине, но все же ближе ко вторым, чем к первым. Самое главное, что фильм реально очень интересный получился. Моя оценка фильму 7,5 из 10. Критики приняли фильм довольно спокойно, рейтинг составляет 67%. Спасибо всем, кто досмотрел это видео до конца. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пишите комментарии. С вами был Артем и самый страшный канал. Пока.